Изучаем Конституцию Украины вместе, и дошли мы до статьи номер 46 Что же говорится в этой статье? Сейчас мы прочитаем и ну обсудим параллельно. Статья 46. Громадяни мають право на соціальний захист, что включає право на забезпечення их у разі повної, часткової або тимчасової втрати працездатності, втрати годувальника, безробіття и незалежності. незалежных видных обставин, а также у старости, та в иных выпадках, предбаченных законом. Так, ну, что мы можем сказать? Это очень хорошо, что люди, граждане, имеют право на социальный захист. То есть, в любом случае, вы не останетесь один на один со своей проблемой, да, и социальный захист вас защитит, даст вам какую-то там или пенсию, или пособие, или... Покормят вас, що то будет точно, якщо ви обратитесь, мабуть, за этим захистом. Следующий абзац: це право гарантується загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням за рахунок страхових внесків громадян, підприємств, установ і організацій, а також бюджетних та інших джерел соціального забезпечення, створенням мережі державних, комунальних приватних закладів для догляду за непрацездатними. Ну, я так понимаю, что если вы работаете официально и делаете там какие-то внесения или как взносы э, вот в эти все статьи, тогда вас и защитят. А если вы работаете неофициально, то, наверное, ну, наверное какой-то будет минимальный социальный захист, какая-то минимальная выплата, да, может и не будет. Сейчас с этим, чем дальше, тем строже становится. Поэтому, если ви работаете, то старайтесь работать офіційно и платить налоги. Да, потому что, иначе, в случае втраты непраце... працезданості, то ну, может быть, может не быть, наверное. Тут уже как, как повезет. Пенсії, інші види соціальних виплат та допомоги, що є основним джерелом існування, мають забезпечувати рівень життя не нижче від прожиткового мінімуму, встановленого законом. Ну, в принципі, логічно. Что тут еще добавить? Все так должно быть, как вот по закону, а на самом деле, как оно есть. И кто устанавливает этот прожитковый минимум, непонятно, потому что, ну, для каждого человека этот минимум индивидуальный, да, если человек привык жить нормально, а тут вдруг потерял процесс сдатности или ушел на пенсию, ему дают какую-то пенсию минимальную, да, на которую, ну, не то, что там не пропитаешься, и за коммунальные услуги не заплатишь, и лекарств не купишь, а тебе нужно немножко больше. Никто тебе не даст, и делаешь, что хочешь. Поэтому, если вы работаете, то, работаете, то не забывайте за то, что вы станете когда-то старым, и нужно на старость что-то отложить, дабы ну, не полагаться на 100% вот на ну, вот эти пенсии, социальные и все остальное. Ну, в принципе, статья нормальная, как бы, так должно быть. Ну, на самом деле, короче, э, спасение утопающих дело рук самих утопающих. Поэтому имейте заначки, имейте какие-то э, резервы, чтобы вы смогли себя, так сказать, до смерти как-то прокормить и пролечиться, да, если это нужно будет. Вот так вот. Если согласны, ставьте лайки.